тест игры. Тест игры. Тест игры. Такая вот игра досталась в Стиме бесплатно, ну, до определенного времени раздавалась. Не знаю, Феликс. Years ago, Russia, the northern Ural Mountains. A group of 9 students of the Ural Polytechnic Institute embarked upon a difficult winter expedition to reach the Otorten Mountain. Their journey seemed to progress according to plan. However, on the 7th day of their trip, the weather conditions worsened. They lost their orientation and were forced to set up a camp on the slope of the mountain called Kolat Siakal. It was their last stop. Three weeks later in Yekaterinburg, when their families received no word of their success, the first rescue expeditions were sent. On February 25th, 1959, an abandoned encampment was found. The tent was torn down and covered with snow, with all the group's belongings left inside. Further examination revealed it was cut from inside out. The surrounding footprints indicated the crew had fled the tent. They were barefooted. This suggests a frantic escape, characteristic of people scared out of their wits. Two sets of prints led to a forested area down the slope. The rescue team found an improvised fireplace and two bodies. They were lying in but their underwear, with cuts and scratches to their limbs, suggesting they had tried to climb the tree in panic. What could terrify them so much? The next three bodies were found scattered a few hundred meters from the first discovery. One of them had suffered a fractured skull, this despite no evidence of a struggle. It took the spring thaw, 2 months later, to enable the rescue team to find the rest of the victims. The last four skiers were found buried in a thick layer of ice and snow. Their autopsies led to even more bizarre findings. All of the bodies had severe internal injuries caused by an undetermined force, similar to that of a serious car accident. No external damage nor bruises were visible, besides a tongue ripped from one victim's mouth and a strange orange skin color. Much speculation arose from these puzzling events. Such theories included attack from the local tribesmen, from an avalanche or animals. Each theory, however, only served to create more questions. The truth behind this tragic course of events remains unexplained to this day. What really happened? Maybe the answer still waits to be discovered deep under the snow.
Ну что? Ну что? Ну, надо играть, я так понимаю. Так, бегать будет. Выглядит неплохо. Музычка такая-то прямо. Что-то он слабенький какой-то. Я хожу и то быстрее. Прям пробежал чуть-чуть и задыхаться начал. Хочу зайти. Не пускаю. Очень интересно, но я абсолютно не врубаюсь, что мне делать с этим. Вокзал не открывается. Кнопки здесь вроде не должны работать никакие, да? Ну, точнее, почему не должны? Было бы неплохо, если бы они работали. Так, ну я так понимаю, что здесь все умерли уже. Все, перестало завывать. Значит, дело дрем. Не, ну это. Стойте, ребята. Может быть, карта здесь какая-нибудь? Нет, ничего нет вообще. Здесь раскладка какая-нибудь есть. Управление. Клавиатура и мышь. Привязка клавиш. Ага, идти ВСД, ВСАД, использовать Е, присесть Left Control, бег Left Shift, увеличение правой кнопка мыши, карта М, компас C, фонарик F, журнал J, MCFJ. М не работает, C не работает, F не работает, J не работает. Замечательно. Может быть, здесь где-то с бочиной можно... С бочиной, может быть, можно... Не, ну подождите, друзья. Как-то же какое-то начало должно быть, по крайней мере, я не знаю, сказать хоть что-нибудь, кто-нибудь должен... Или кто-нибудь, кого-нибудь замочить, монстр какой-нибудь вылезти, нет? Или, типа, теперь по-другому все в играх. Что тут холодно, мне понятно. Прыжков здесь нету. А, ну понятно, замечательно. То есть, вот такой маленький заборчик, да, в этой игре является непреодолимым препятствием. Это меня вот, кстати, больше всего в играх. Серьезно. А, пожалуй, так, прыжков. Прыжка нет. Отлично.
Это меня больше всего в играх, в некоторых играх, да, больше всего меня добивает. То есть вот такая вот херня, она в таких играх становится непреодолимым препятствием. Я почему-то не могу через нее перелезть. То есть герой, вроде бы человек, да и ладно, если не человек, а животное или инопланетянин, ну блин, ну что это, да, что он не может. Не могли они сделать эту физику, прописать, что я вот приподнимаюсь и перелажу туда, что ли? Блин, у него темнеет в глазах через пару минут этого легкого бега. Я, конечно, все понимаю, я тоже не суперсильный, выносливый, но до такой же степени. Не, ну смотрите, локация это вроде приличная, но имеется в виду, что она не самая маленькая, да? Но в этой локации ничего не работает. Здесь ощущение, что ведь здесь просто все вымерло, абсолютно нагло, совершенно нагло. То есть здесь просто метет адская метель. Я никуда не могу попасть. Не знаю, я просто не хочу далеко бежать пока, потому что мало ли, может, я здесь что-то пропустил или пропущу, да, вот здесь вот, может, что-то здесь есть, да. Я это сейчас пропущу, мне надо, наверное, посмотреть сначала, да, могу я здесь пройти, нет, я здесь даже не могу пройти. Ну еще предполагается, что я просто иду отсюда пешком в неведомую зимнюю херню. Не, ну вот здесь вот приоткрыто, да, может быть, все-таки сюда. Не, ну Е не работает. Не работает, я не могу. Так как прыгать я не могу, то, соответственно, это вообще для меня непреодолимое препятствие, этот забор. Да. Музыка была неплохая вначале, но... В целом впечатление пока какое-то идиотское. О, неужели? Он, оказывается, некоторые препятствия он неведомым образом может переходить, причем делает он это сам. То есть я ему как бы не объясняю, как это делать. Он просто перелазит типа через эту хрень. И все. Да. Серьезно? О, о, музон сменился. Значит, что-то здесь нечисто. Сейчас появятся ханты-мансы. И съедят нас. Дорогу, бегу по ней. Бежать долго не могу. Тут тоже какая-то дорога нет. Ну, что-то он не внушает доверия.
Да. Are you coming to me? Пироги у нас, господа. Это, походу, симулятор метели. Не, я понимаю, что это страшно, оказаться в такой пурге где-нибудь на Северном Урале. Я не спорю, я не спорю, но стоит ли это реализовывать в игре в таком виде, что ты нихера не видишь, тебе надо куда-то прийти. Не, на полном серьезе, пацаны, суть игры пока сводится к тому, что я иду в абсолютной белоте, ну не темноте, как бы, да, это белота, вот, белый шум такой, вот, и, собственно, я даже не знаю, собственно, куда мне надо прийти. Может быть, никуда и не надо, может быть, карта появилась, нет, это я поторопился. О,
Пачаны, я вижу что-то. Да нифига ж себе. Вот это да. Вау. Нормусик. При сборе записок происходит сохранение игры. Будем знать, будем знать. Ever tried to hold on to your humanity when others convince you of being no more than a subject, an object, which they can bend to their will? When they told you that you were a monster that deserved punishment, and you could really not remember your sins? When they took away your loved ones, leaving you to rot in the dark? The problem is that in their darkness, you have never been alone. Есть компас, да? По отношению к палатке, если мы идем в ту сторону, палатка у нас на северо-западе, правильно? Ну, вроде как да. Там вон какой-то красный огонек, луна у нас тут. Нажмите F, чтобы получить. Ну, давайте, давайте. Не, F1. О, смотрите, что у нас. Бег. Left Shift. Да. По глубокому снегу утомительно. Выбирайте скорость перемещения в соответствии с окружающими условиями, чтобы не переутомиться в организм. Перед отправкой в дальний путь отдохните в лагере и выберите безопасный маршрут. Вы можете сфокусироваться правой кнопкой мыши на любом предмете, чтобы лучше его рассмотреть. Освещая свой пульт фонариком, вы становитесь заметнее. То есть нас кто-то может напасть. Внимательно изучайте местность, чтобы выбрать наилучший путь. Для этого используйте карту М и компас С. Труднодоступные ущелья могут привести к интересным местам или помочь сократить путь, чтобы получить к ним доступ, когда нужно будет пробраться. Left Control. Ладно, все слева, под низкими препятствиями или спрыгнуть с них. Окей. Отчеты, отчетов нет. Дневник, дневники нет. Журнал, журнале нет. Желание прочитали. Все. Так. Я фонарик не включал, он сам включился. Ну, я понял. А он бесконечный или конечный? Мне пока фонарик-то не нужен. О, какие-то тючки. Палки нужны. Ну, я так понимаю, что всех уже расхерачило, да? Все такое. Тут эти ханты-манцы. Не, ну, да, вообще, так атмосферно, господа. О, фантомансы. Ну да. С учетом того, что бегать здесь нельзя, можно будет ходить по 100 лет. Камни, это, я так понимаю, как тропы. Не, ну задыхается он чрезмерно быстро. Я не знаю, как так играть. Еще глаза, главное, темнеет в глазах, как меня поражает. Ну, у кого темнеет в глазах после такой пробежки?
Не, у меня иногда темнеет в глазах, но извините, для этого надо проехаться 20 км на велосипеде или пройтись 10 км в быстром темпе. Но не 200 метров. Не, просто с такой скоростью, как он идет, как бы ходить игру, это жестоко. Не, сложно, сложно создавать игры, да, вот задел, видно, что потенциал у игры хороший. Ну реально, я не знаю, мне кажется, хороший потенциал, но, по крайней мере, они рисовали что-то, да. Выглядит это симпатично, хотя и пока достаточно однобоко, но тем не менее. Вообще, мне кажется, я не в правильную сторону иду, потому что там был какой-то огонек. Наверное, надо сразу к нему идти, да. Ну, красный там видели. Потому что здесь... Нет, здесь, может быть, тоже что-то, конечно, есть, но... Не сейчас. Потерялся. Совсем потерялся. А, вон. I set out the moment I heard about the incident. I was in the area, so I reported to the unit myself to be automatically assigned to the case. I arrived at Vishai on February the 19th, a couple of days before the Institute's rescue group. While waiting for them, I started asking around to see if anyone from among the locals knew anything. Когда спасательный отряд наконец приехал, я объяснил им роль Института в этой операции и предупредил, чтобы обо всех находках и наблюдениях сообщили в первую очередь мне. Расставив приоритеты, мы проверили оборудование и отправились в путь. 26 февраля мы обнаружили палатку, которую, похоже, поставили студенты. Деловой осмотр показал, что люди, которые были в палатке, прорезали ее боковую стенку по какой-то причине, спешно бежали через отверстие цепочки, следов к нему уходило в лесу 1,5 километра от стоянки, но след оборвался через 100 метров, и мне пришлось внимательно обыскать все отверстия, что здесь произошло, нельзя назвать чем-то заурядным. Из окружавшей нашей атмосферы у всех, похоже, бегали мурашки. Я был уверен, что случившееся не было обычным несчастным случаем, у меня было чувство, что мы имеем дело с чем-то сверхъестественным. And for some reason tried to escape from it in panic. The tracks in the snow led to a forest 1.5 km away. But the trail went cold after 500 meters, and we had to search the entire area. В общем, this was not a place. Все понятно. О, камни полетели, нифига себе. Спать колотить. Спать колотить, надо болеть. Вот дерьмо. Вот дерьмо. Вот они. Демон выглядит. Что это гонит?
Смотри, гнида. Ко мне, скотина. Ты ебучий спрос. Симпатичненько, ну, блин. Ну, что-то ничего нет. Ну, не знаю, сколько там. Знак на горе. А где-то здесь же камни вставлен стенкой. Теперь вопрос, как туда подняться. Вот здесь прямо идти. Или вот там сбоку. Почему-то мне кажется, что сбоку будет лучше. По крайней мере, здесь должна быть дорога. Почему, не знаю, но должна. Ну, не знаю, просто как формируются все геологические особенности. Пока есть дорога, видите, я шарю на шару. Сейчас я поднимусь. О, тут холодно, я смотрю, это сейчас он замерз. Еще он не мертв. Мне кажется, он какой-то крутой. О, смотрите, пришел. Да, это супер крест какой-то. Не, я еще не пришел. Я явно уже обнаружил секрет игры. Какие волки воют сильнее, и костер он какой-то горит. Опа, карта появилась. Так, стоп, стоп, стоп. Что это значит? Че? Бля. Палатки здесь это типа с охранки.
Ну, типа, я телепортировал, я с этой палатки... А, с этой палатки могу телепортироваться? Выбор пункта, левая кнопка. Левая кнопка. Не понимаю. Я не перемещаюсь по левой кнопке никуда. Мне это не нравится. Ладно, я пешком дойду до туда снова. Че, не пацан? В виде лофта. На гору забежать. Не был бы он еще таким задохликом. Тут какие-то, какие-то письмена какие-то. Ну, в общем, как-то можно это карты, эти костры. Ну, это логично, да, во всех играх так. Костры и палатки, типа кемпинг, да, сохранка, это места перемещения, телепортации, сохранения, автосейвы и так далее. Вот, так что можно будет, в общем, попробовать, я думаю, разобраться, как оно. Ну, фонарик, я не знаю, зачем здесь фонарик вообще? Чё, вот в этом, вот в такой светлоте реально можно что-то не разглядеть, что ли? Или я слишком светлые настройки выбрал? Тоже не понял. Нажмите Е. Ну, я нажал Е. Надо мне это делать. Я тогда переходил не по этой. Ну, кстати, да, походу реально не по этой. Имеет ли это значение? Походу это имеет значение. Потому что прыгать-то я не умею. Здесь я могу уйти в другую сторону. Нет, тогда давайте мы обратно пойдем. Мы пока не выяснили, что там за красный флаг у нас развивается. Да, смотрите, здесь два пути. Ну, кстати говоря, если что, на перевале Дятлова на реальном, там нет таких скал, нет таких этих, таких перевалов, собственно говоря. Там все гораздо более... Нет, метель, как погодные условия, они, видимо, попытались сделать как там, да, но там все по-другому. Там достаточно равнинная местность. Сохранение. Так, нет, ну я так понимаю, здесь нажать Е. Ага, ну понятно. Это просто телепорт. Здесь нет ничего полезного. Тем более мы даже пока не умеем этим телепортом пользоваться. Ага, военные здесь все-таки есть. Понятно. Радиационная пушка какая-то. Здесь, наверное, проводятся адские эксперименты. Ходить сюда не было.
Если только вот здесь сейчас не вылезет какой-нибудь такой желтенький, что посмотрите. Какой-нибудь порох. Так, ну, судя по раскореженным всяким этим железякам, ощущение, что здесь были военные, но у них что-то пошло не так. И их супер-мега-центр или взорвался, или кто-то расхерачил. О, что-то горит, свет какой-то. Смотрите, смотрите, прямо что. Север – закрытый город в Томской области. В положенных 15 километров северо-западнее Томска на правом берегу реки Томи находится крупный литеральный объект атомной энергии. Основан в 1949 году, ранится у вас 5 качеств, в Томске получил в 1956. В нем работает несколько ядерных реакторов, химических заводов, расщепление, облегчение, переработка урана, полученное штаб активно научно-исследовательского природного явления, называлось НИИ, как лизмы. Ладно, пойдем по новой. Вау. О, текстурки полезли, видели? Вот. Больше не лезет. Ну, здесь товарищ майор сидел, походу. О, ты кто такой? Чё? Это чё такое вообще было? Блин, это хуже этого, хуже Алиена, или как там была игра? Alien Isolation. Да что это вообще за чудище было? А как мне от него это, беречься? Типа я сюда пока не могу вообще прийти. Чего? Блин, он какой страшный, а? Фонарик. Фонарик может спасти вам. Смотрите, фонарик надо включить. Не, этому чему, по-моему, очень пухер на мой фонарик. Он сюда придет, нет? Факи-маки. We discovered the first bodies by the pine trees. A makeshift campfire suggested they tried to warm up. The bodies were only in underwear. I decided to thoroughly search the area between the tent and the tree line. I discovered the other bodies every few hundred meters apart. Their position indicated the victim. Блин, а? Сраные ужасы. Это что за Петр Берия? Союз нерушимых. А прыгать я не умею. Не, ну и ладно, да, я здесь оказался. И а что дальше-то?
Говна нету. Эта дверь не открывается. Смотри-ка, урода этого нет больше пока что. Странно. Time does not heal wounds, as I've recently learned. This truth was pounded into me by pain, cruelty and lies. I learned from this. I remembered. It nearly touched the essence of my understanding, becoming the revelation of truth. When they dragged me down the corridor with my shattered bones. When they operated on me to observe the misplacement of my organs. When they put the worst nightmares into my head. When they closed me up, put me together again and revived me over and over to test the limits of my endurance. And when finally, after so many years, they told me my wife... 55 и 40. Я так понимаю, координаты, да? Пожалуй, хватит для первого раза. Я не знаю, игра странная, она очень медленная. То есть что-то в ней, конечно, есть. Что-то в ней есть. Так, она сохранится. А, ну, наверное, надо дойти до костра. На всякий случай, эти все бумажки, которые я собрал. Костер.
slipping slowly into the abyss, and there is no one to give you a hand. And at the bottom, I am the only one waiting for you. Не, мне такие что показаны. Бездна, погружаешься. И так уже погрузиться достаточно. Где костер-то, ёпать? Вообще непонятно, как я спустился сюда. Ого, я близко к той херне, которую я видел с той горы. Это, конечно, не костер, но это даже круче, чем костер. Особенно если дойти. Блин, кстати говоря, судя по всему, в какой-то момент он вообще дико устает, что я сейчас не могу даже 50 метров пробежать. То есть он типа должен как-то отдыхать, спать, видимо, в палатке. Я так чувствую, что туда я через эту часть карты не попаду. Ну, этого следовало ожидать. Это было бы слишком просто для этой игры. Тем более, что походу она не такая уж большая. Да, туда так просто не зайдешь. Прыгать он не умеет, лазить он не умеет. Может только бегать, как еще умелый упырь. Ну ладно, я думаю, хватит для начала.